С вами канал Фронтовая кинолетопись, и сегодня вашему вниманию личная съемка офицера дивизии СС «Мертвая голова», снятая во время боев в Демянском котле в конце сентября, начале октября 1942 года. 25 августа войска Северо-Западного фронта предприняли массированные атаки на Арамушевский коридор. Несмотря на то, что все атаки были отбиты, и эсэсовцам удалось удержать свои позиции, всего за несколько часов они потеряли более 1000 человек. Тем временем обстановка в Рамушевском коридоре накалялась. Командование 16-й немецкой армии было весьма озабочено узостью коридора и постоянной угрозой его разрыва, ведь в таком случае более чем 100-тысячная группировка могла бы лишиться своей линии снабжения. Поэтому немецкое командование приняло решение о проведении операции «Михаэль». Для выполнения задач операции привлекались силы корпусной группы Кнобельсдорф. Главный удар наносила 5-я егерская дивизия. Эсэсовцы на начальном этапе должны были сковывать советские войска на их позициях на западном берегу реки Робья и подавлять разведанные огневые точки своим артогнем. Из-за непрекращающихся дождей сроки начала операции постоянно переносились. Обратимся к журналу боевых действий. 27 сентября в 9 часов утра началась артподготовка, которая длилась почти 50 минут. Две группы немецких бомбардировщиков обрушили бомбы на советские позиции. Части группы Кнобельсдорфа перешли в наступление на южном фасе Рамушевского коридора. Первый удар пришелся на позиции 26-го гвардейского стрелкового полка 7-й гвардейской стрелковой дивизии. Силы были явно неравны. К 12 часам дня немцам удалось овладеть основным опорным пунктом полка Великим Селом, гарнизон которого почти полностью погиб. По указанию генерала Романовского к участку прорыва были брошены армейские резервы. Бойцы 518-го стрелкового полка 129-й стрелковой дивизии под командованием майора Романенко отразили 9 немецких атак. К исходу 28 сентября войска группы Кнобельсдорф вклинились в оборону до 3 километров, а на следующий день продвинулись еще на 4. После выхода немцев в район села Кулаково нависла реальная угроза потери последней коммуникации, связывающей части ударной группировки с тылом. 30 сентября в 6:30 утра 2 батальона дивизии СС «Мертвая голова» под командованием Редера и Баума выдвинулись из района Новоселья для прикрытия фланга 5-й егерской дивизии. Атаку поддерживали 10 танков 203-го танкового полка. В результате тяжелого боя к 8 часам утра немцы прорвали оборону и достигли Коровичина. Из 10 танков 8 вышли из строя, попав на мины или из-за прямых попаданий снарядов противотанковых орудий. В полдень 1-й батальон Вальтера Редера продолжает наступление через лес юго-западнее Коровичина. В ожесточенном бою к половине 4-го дня лес удается захватить. Ранним утром 1 октября, после артподготовки, батальон Редера начал наступление на юге. Эсэсовцам удается захватить лес восточнее Коровичина и юго-восточнее Новоселья. В жестокой рукопашной схватке обе стороны понесли тяжелые потери. 2 октября ударные части 5-й егерской дивизии и батальоны дивизии «Мертвая голова» атаковали село Кулаково. Село было полностью окружено, а небольшой гарнизон весь погиб в бою. Оставшиеся в живых были взяты в плен. В сложившейся обстановке продолжать бои в междуречии реки Ловоть и Сутокской Робьи было нецелесообразно, поэтому Романовский принял решение на отвод войск на западный берег реки Ловоть на соединение с главными силами 1-й ударной армии. 4 октября 3-й батальон СС Отто Баума принял участие в наступлении 5-й егерской дивизии на рубеже высоты 43,4, в котором понес большие потери. Под конец боев Теодор Эйки, не ставя в известность штаб 2-го армейского корпуса, собрал остатки эсэсовцев и самовольно покинул передовую. Его действия были пресечены только строжайшим приказом Гитлера, который передал сообщение, что вермахт будет удерживать Демянск до последней капли крови последнего солдата войск СС. Принимая во внимание тот факт, что с каждым днем сопротивление советских войск все только усиливается, фон Кнобельсдорф принимает решение прекратить наступление. На этом операция «Михаэль» закончилась.
Основные задачи были выполнены. Рамушевский коридор был расширен до 5 километров. В этих тяжелых кровопролитных боях войска Северо-Западного фронта не сумели отразить мощный контрудар немцев, который сумел разорвать кольцо блокады и восстановить сухопутные коммуникации к своей демьянской группировке путем создания узкой горловины в районе Рамушева. После боев разбитые остатки дивизии СС «Мертвая голова» были переданы в подчинение 10-го армейского корпуса, а 12 октября 1942 года командующий 16-й армией Эрнст Буш подписал приказ о снятии дивизии «Мертвая голова» с Восточного фронта.